Քուձունա միֆորոսադանավաց դեկագամոզը խուսար իրստունուալ դար սովիտ ռայստոնը ադամն qismets կուծականակ դոկումենտ խadբար զինոդրոսի դնոկտ։ Ացը դոկումենտը սիսնը ադամը FD-Center սաֆդալտ զախալցարգեսարստը մսար բարզուն բավնան։ Զնոգանուտ ֆիդոր ծոպ ծմանգորդ ազարով զարստոնը ադամը նխմա ու մն բնդուր քայնեյ։ Քայնա ֆացուցան իրուն ադամ յումյոգայմը ավտաֆիդորայց ֆանդբո ֆիդոր կուտուսարի բորը ծորդորաստմա ուի։ Դուն ավդոզրոստ խadբար զինոդոկտրոյսինայ դոկումենտ իստերցետ Օլիմպիկտը տուրիզը կուխվստայ։ Բիրեֆայիվտոնա ծորդն իխսանոլստը սաուտը արղայչիլ խատանա սաբրատ ուդունան սազնգախայ։ Օլիմպիկտը տուրիզիա ծորդն վունդկուտոյա ադամը խարզաբունան ցատտավտ ֆդոուդան там ռմաստիա ռոտակ իրուն ադամի ինտերեստ փոյդյանու դայիտ։ Եստերիսիա նոցի դիխկուն դայվնենուտ բալլետ ցամայուցի իուձինոդերցաո։ Նովացական նոցիան վավաննայ։ Ացբունդը ցճնղդոյ Օլիմպիկտը տուրիզան կունդերցետ բյուստ։ Խայացրոյս դուրմասն ռեսպուբլիկայի ադամնա ֆալամա ացնը սոնիվակ ջնցով մերցեդստեն ացագոտտակով սմարտադար բիտորթը Վյաչեսլավը սարլավդայ։ Բիրը ակկոգն խաստա զողդերցե տուրիզն ումել անավղովային զրդավդիա պատրիոտիկու մինիուջտել яфидор ուդղադել իստրբալիցտել։ Բյուստ բոքաննը ցճին մոծալմա խոնդերցեդստե տուրիզի բինուն թե բինույնակ Մարգարիտա մումլածի զախտաբուզն ջնխաստա ախամ ախաստը թխայ։ Սաղկա մոքուալ սֆալխոտուատ վծուազոաստա ամա սղդակ արվբեն ծորտ կոմատ իրստունը ֆալտարտա։ Խadբար զինոդոկտրոյսնը բունեցտան ցճին մոծալվող դրցետ կինականցերտուն զալ չերմենը ու մլամբենա գրձերդավնա պատսախոդը ծարդորաստել։ Ցվազգ ջնամա qavak դոկումենտամո իստերցը դուն ավդոզը դարղավետատել։ Էստերբնոտ լավարտերցը դորասի ֆեդերացի խայբովարդանա ռեսպուբլիկայի սաբրատ արֆիդոր կանենը ամաննա ադամը սումբունը նվսպողոցնա qottoje։ Քուձունամ զակունդատակ օրգանց ֆիդոր կուտա Օլիմպիկտը տուրիզն ումել մայդան։ Ացը ինիցիատիվալամ խոզունես կալասկուտուի դեպուտատուն կորպուս։ Արաստերցը ցարմակունդ կամիս քացը կուսը տուրիզը մայդանա կագվալդար սովետի Deputatայցը ադամ բայս դվդունենում խախտել։ Ֆաստոք սեսի ռաստաճեցետ խուրզախտա բոքանենը ցճեն ցերեմոնիդար։ Օլիմպիկտը տուրիզը մայդան ֆծոգ նումերայ լավարտերցը դիաբինունտան։ Պարլամենտը սարտարկասի դեպյուտերի խիմար պոխոտա տուրիզը բինունտա մասն ցճեն գդոյ բոկուտա ացը խուրզախ։ Первая беда за номером 01, она приложить себе, так решил парламент, так лишь постановила сессия. Поэтому я сегодня с большим удовольствием хочу это дело довести до логического завершения. Беда была учреждена нами по инициативе партии «Единая Осетия». Здесь это вообще первая, единственная парламентская медаль, какой есть, других медалей парламента нет. И, разумеется, был вопрос, какая должна была быть эта медаль изначально. И, конечно же, тут двух мнений быть не может, медаль должна быть носить имя и изображение того руководителя, который первым руководил республикой и первым вот в этом кабинете, ну, тогда немножко другом, да, он принимал свои первые судьбоносные для Южной Осетии решения. Тогда еще была просто Юго-Осетинская автономная область, а после него стала республика Южная Осетия. Тем самым, конечно же, он определил весь ход развития нашего народа, нашего государства и вообще сделал возможным само существование. Низкий поклон тем, кто сумел принять те решения в тех страшных условиях, в которых им приходилось работать. Они же не знали, что будет завтра. Вот это вот. Они создавали что-то из ничего, а это всегда очень сложно. Они были творцами нашей республики во главе с Турезом Георгиевичем Кулумбековым. За значимый личный вклад Кулумбекова Туреза Георгиевича в становлении и укреплении государственности, в развитии парламентаризма и демократии парламент Республики Южная Осетия постановляет вручить медаль парламента Республики Южная Осетия Кулумбек Турез семье Туреза Кулумбекова. Ваша медаль с большим уважением. Для нас честь его не забывать. И вам как семье забыть его никак не нам тоже, получится. что вы его не забываете, и народ. Для нас это очень важно. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Տորեզը խո Էմիլիա բուզնիկ զախտա ռեսպուբլիկայի ռազմնադան քայնա ֆիրուխ կուտուй տորեզը խայբովարդ ռեսպուբլիկայի ցարտարաստը կոտտաջե ամենակակ կատ քայս կուտուй Я хочу от имени нашей семьи еще раз выразить благодарность президенту нашей республики, лично вам как главе парламента, правительству, всем, кто принимал участие в этих мероприятиях. Большое спасибо авторскому коллективу, которые сняли такой великолепный фильм. Это большая творческая работа. Большое спасибо всем людям, которые поддерживали нас, нашу семью, всегда очень тепло о Турезе отзывались, всегда как бы нас благодарили за то, что в нашей семье вырос такой вот человек.
Բուզեջն խաստա զախտա տորեզը լապոգի ուրգիդար։ Զակա տորեզ яхիուլնի կողոդը կուտտայա ադամը պրոբլեմատա ուդեստե յազուրինակ։ Տորեզ ամորդորեսի ֆեդերացիոնին նխատբորձ ինոտկուբոնմոտտա ումայ դուոզ ռոզդար։ Գգագան նարիևտո էստր բալից ամենա բանկարտա յացինզինատ։ Տորեզը նոմել մայդանայմա խորզախչը նրցդստը մամիթը ինալմա գալանտը լյուդա։ Սենանի զինոտ սակայնամունը ու խուսական պարլամենտի սարտար ացը միսիմա ու դումա ֆավոզակ սախազարտա։ Լյուդել ըմբալգիա գասիտը Պյոտր Բանսանկուտը յախիցանայ ստրկադլ կայնեմայ ացը խորզախ լյուդա խուզալեգին դարուն գույմագլ բականն։ Զաղկա քուրդիաճն ադամ ռոբազենց ամասախի խորսվենին կանից ալֆադզդախանը։ На республика Хадборзиноды Саропун Людела Каттадар Эгарунесте. Парламент Республики Южная Осетия постановляет наградить медалью Парламента Республики Южная Осетия Куланбек Торез, депутата Верховного Совета Республики Южная Осетия первого созыва Голованову Людмилу Графовну. У Людмилы Графовны был творческий вечер, и, разумеется, там говорили о ее заслугах. Лично для меня Людмила Графовна является живой легендой, которая живет среди нас. И ее только достижений в области искусства хватило бы на то, чтобы ее увековечить ее имя. Но, как правило, люди одаренные, талантливые бывают разносторонние, у них бывают разносторонние заслуги перед республикой. И я сюда с большой честью пришел ее поздравить не за ее великолепные творческие успехи, а за то, что, и это, кстати, почему-то стало забываться, за то, что она одна из тех, кто подарил нам государственность Южной Осетии. И это были тяжелые времена. И Торез Георгиевич Кулубеков, тогда великий патриот, возглавил республику, но никакой великий патриот бы не смог этого сделать, если бы не было тех, кто стал рядом с ними. И в те времена Людмила Графовна не могла не понимать, какие могут быть последствия со стороны Грузии, которая нас тогда окружала. Людмила Графовна вместе с другими депутатами во главе с Торезом Георгиевичем Кулубековым поставили на алтарь нашей свободы все, что у них было. И они не могли знать, какие будут последствия, но они не дрогнули. И об этом стоит говорить, потому что наряду с этими героями, я не побоюсь этого слова, были и такие, которые прятались, их приходилось приводить на сессию насильно. И, может быть, об этом стыдно говорить, но говорить об этом надо, потому что это наша история. И, может быть, их тоже можно было бы понять, потому что действительно это было очень опасно. Но как можно понять мужчин, когда женщины иногда оказываются мужественнее, чем их? Я вам глубоко признателен. Спасибо вам большое. За все вам огромное спасибо. Տորեզը նոմել մայդանիսկե մամիթը ինալդար բանը սանկուտ տազախկամեն բիրա խորզախ տայսվալամեն տորեզը նոմել մայдан վալդայը ողստարու մաուդան. Ну, вы знаете, что у меня целый ряд наград, вот за десятку перевалили уже, но наиболее из тех, которые сейчас вручаются достойным гражданам, одним из самых почетных является медаль Тореза Кулубекова. Почему я говорю? Потому что в те времена, когда Торез Георгиевич попал в Апалу, я работал в обкоме. И все пугали. О, Торезу близко не подходите, а я свободно во время бюро, во время этого подходил. И если Торез Кулубеков присутствует, садился рядом. И он сам даже мне говорит: встань и уходи. И однажды у меня немножко повышенным голосом поднялось: я здоров, спасибо. Вот. Ну, он, видимо, проявлял заботу о вас. Он сам объяснил. Машура чиваем байда, мемежабах чиву удора шарднаем. Серьезность поступков Тореза Кулубекова все-таки превратились в яркого политика, который является основным творителем рождения Республики Южная Осетия. Գասիտը Պյոտր Բուզնիկ զախտա մամիթը ինալանդարյա բիրալակկա դտախայ. Вы один из тех людей, один из тех граждан нашей республики, которые всю свою жизнь посвятили служению своей родине. Всю свою жизнь. И, на мой взгляд, вы достойны любой награды, которая только существует в Республике Южная Осетия. Еще раз вам огромное спасибо за все то, что вы делали
и делайте для Республики Южная Осетия. Спасибо. Единственная к вам просьба, прекратите болеть, поправляйтесь и возвращайтесь к нам. Хорошо.